Генеральный спонсор канала — страйкбольный магазин Airsoft Rus. Всем привет, с вами Александр Евгеньевич, вы на канале Red Army Airsoft, и сегодня мы посмотрим на штурмовой комбинезон Альфа 2 от российского производителя из Екатеринбурга, швейное предприятие Купец Гордеев. Несмотря на неочевидное название, основное направление предприятия — производство обмундирования и снаряжения. По словам производителя, их продукцию используют силовики, а из страйкболистов их мало кто знает. Ну что ж, будем исправлять ситуацию. Как я уже сказал, мы будем рассматривать штурмовой комбинезон Альфа 2. Но перед тем, как перейти к детальному обзору, разберемся, для чего вообще нужны штурмовые комбинезоны. Штурмовые комбинезоны обычно используются для проведения кратковременных штурмовых операций в условиях ограниченного пространства, при штурмах зданий, в разрушенных городских застройках, подземных коммуникациях. В них удобно пользоваться высотным оборудованием, размещаться в транспорте и военной технике и эвакуироваться из нее. Именно поэтому многие антитеррористические службы мира используют штурмовые комбинезоны. Многие штурмовые комбинезоны делаются из ткани с кевларовой нитью и имеют негорючее покрытие, обеспечивая дополнительную противоосколочную защиту, что несомненно важно для городских боев и штурмов зданий. В настоящее время среди страйкболистов комбинезоны распространены не сильно. Однако игроки, которые часто играют в условиях CQB, а также в городских развалинах, приходят к мысли все-таки заиметь себе такой комбинезон. В нашей команде такой человек есть. В свое время, не найдя желаемого продукта на рынке, в том числе из соображений цены, он купил штаны и китель от одного известного производителя. Спроектировал необходимые доработки и силами ателье сшил себе комбинезон, отдав за все в сумме с услугами ателье около 15 тысяч рублей. Как оказалось позднее, на рынке уже есть более бюджетное решение, на которое мы сейчас и посмотрим. И вот так плавно мы перешли к обзору комбинезона Альфа 2 от швейного предприятия Купец Гордеев. К нам в руки попал комбинезон в расцветке олива. Комбинезон бывает еще в расцветках мультикам, черный, атакс, березка. Не знаем, какая ткань используется в других расцветках, но в расцветке олива ткань рипстоп, 35% хлопок, 65% полиэстер. Плотность 215 грамм на квадратный метр. Вставки из 500-й кордуры. Каких-то негорючих или противоосколочных свойств ткань не имеет. Вес комбинезона 1700 грамм. Если взять правильный размер, на теле комбинезон сидит очень удобно. Ничего нигде не тянет при приседаниях и не сползает при активных действиях. Рассмотрим конструкцию подробнее и начнем сверху вниз. Ворот застегивается на велкро, при этом клапан ворота можно фиксировать в расстегнутом состоянии. На вороте есть ХБ-вставка для комфортного ношения. На груди есть 4 кармана, 2 наружных с клапанами на велкро и 2 врезных на молниях. Кстати, все собачки молний снабжены петлями из тесьмы. Петли достаточно широкие, их можно открыть даже в перчатках. С другой стороны, есть опасность, что эти петли могут цепляться за другое снаряжение и окружающую среду. На рукавах есть наружные двойные карманы с отсеками, которые закрываются клапаном на велкро. Поверх карманов есть велкро-вставки для крепления знаков отличия. Локтевая часть усилена вставками из кордуры. Внутрь можно установить интегрированную защиту. Манжет с резиновой вставкой и креплением на велкро. По всему внутреннему шву рукава расположена молния с 2 замками, благодаря чему можно получить доступ к руке без снятия комбинезона и снаряжения. Это актуально для медицинских целей в случае ранения. По первичным ощущениям замок не должен натирать запястье, но это выяснится только в процессе длительного ношения. Также эту молнию можно использовать для вентиляции. В области подмышек для этих целей есть небольшая вставка из сетки. Сетка закрывает клапан лишь частично, так что на антимоскитную защиту рассчитывать не стоит. Комбинезон застегивается на молнию с 2 замками. В области паха молния уходит в левую сторону, благодаря чему нет опасности порвать замок при натяжении и замок не натирает паховую область. Замок можно спрятать в небольшой клапан. Пояс комбинированный. На спине есть широкая резиновая вставка, благодаря которой пояс плотно прилегает к телу, а комбинезон не сползает вниз и при этом не сковывает движение. На передней части внутри кулиски спрятаны регулирующие резинки. Размер резинок регулируется пластиковой фурнитурой, которая прячется внутри кулиски. По бокам есть 2 врезных брючных кармана, а также 2 клапана на молнии для доступа к нижнему слою одежды и для целей дополнительной вентиляции.
Сзади есть санитарный клапан, который можно без особого труда расстегнуть или застегнуть не глядя. Бегунки можно расположить как вам удобно, или по центру, или сместив на бедро. Также в паховой области есть сетчатая вставка для вентиляции. На бедрах есть объемные карманы с клапаном на велкро, в которые с легкостью помещается пара магазинов от АК. К сожалению, эти карманы не имеют подрезиненного верха, и если они не закрыты на клапан, в положении сидя, например в машине, из них могут выпадать предметы. Колени усилены вставками из кордуры. Также тут есть отсек для установки интегрированной защиты. По словам производителя, с этим комбинезоном используются какие-то специальные наколенники, получить которые нам не удалось. Использовать обычные наколенники, как G3 Combat Pants, по словам производителя, не рекомендуется, так как они могут выпадать. Но за неимением других вариантов мы вставили защиту от G3, и она правда плохо фиксируется и выпадает при ползании. Если ношение защиты не предполагается, отсек можно закрыть специальным клапаном на велкро, который почему-то сворачивается в верхнюю часть отсека для защиты. Кстати, сам клапан фиксируется только на одно велкро снизу. Очень понравились резинки в задней части для фиксации защиты. Они находятся под коленом и фиксируют защиту с двух сторон. Это очень удобно. В нижней части штанин по бокам есть молнии, благодаря которым можно получить доступ к ноге без снятия комбинезона, а также надеть комбинезон с обувью. Лова-камины, конечно, сюда не пролезет, но вот что-то менее объемное запросто. Снизу штаны имеют резиновые вставки и манжет на велкро. В области лодыжки есть дополнительные усиления от истирания, которые будут весьма полезны при работе с веревкой. Отдельно стоит сказать про систему регулирующих резинок. На комбинезоне есть резиновые вставки в местах, где чаще всего происходит натяжение, есть вероятность сковывания движения или вообще надрыва. В этом плане комбинезон очень удобный и продуманный. Вставки находятся в области лопаток, на спине и на поясе. В местах повышенного потоотделения с внутренней стороны резинок есть ХБ-подкладка. Без минусов тоже не обошлось. Велкро-липучки бюджетные и при частом использовании могут перестать исполнять свою функцию. Кроме того, они не прошиты крест-накрест в самых часто используемых местах – на манжетах и клапанах карманов. Если нить по краям протрется, велкро может просто отпасть. В общем, велкро нам не понравилось. Учитывая назначение комбинезона, нагрудные карманы нам показались лишними. Тем более к ним невозможно получить доступ при использовании бронежилета или чехла для плит. Антисорный клапан фиксируется только на одно велкро, из-за чего при использовании его без интегрированной защиты или с простой защитой в виде пенки внутрь попадает грязь, песок и так далее. Интегрированная защита типа G3 в этом клапане держится плохо и выпадает при ползании. Причиной тому, что по всей внутренней части клапана поверхность гладкая, а сверху вообще внешняя часть 500-й кордуры. Конструкция клапана нам не понравилась. Мне удалось протестировать костюм на одной из тренировок. Комбинезон получился удобным и с продуманной эргономикой. Не понравились карманы, клапаны для коленей и велкро-липучки. Вся остальная фурнитура качественная. Как оказалось, у нас есть знакомые, которые уже 2 года используют именно этот комбинезон в первой его версии, без вставок на коленях, в том числе для игры в лесу с РПС. Говорят, удобно. Главные претензии к материалам. Цитируя владельца, вот такой бы комбинезон, но из других материалов. Лично я данный комбинезон в условиях леса не тестировал, так что подтвердить или опровергнуть информацию я не могу. Для использования по назначению, то есть в условиях CQB, комбинезон в целом годный, но для себя мы решили, что из-за указанных выше недостатков для нашей команды этот комбинезон не подходит, и мы будем ждать более продуманных решений. А на этом все, с вами был Александр Евгеньевич. Если выпуск вам понравился, ставьте класс и оставляйте ваши комментарии в комментариях. Подписывайтесь на наш канал, группу ВКонтакте, а также на страницу на Facebook. Всем пока!